Можно? Да, Добрый вечер. В эфире специальный выпуск информационной программы «Телекурьер». У нас есть еще некоторые новости. Некоторые наши музыканты создают отдельные проекты и прекрасно, просто успешно продвигаются на запорожской сцене. Ну, какие именно? А, этот проект у нас вот Называется доктор Алекс. Недавно они просто стали победителями Запорожского рок-фестиваля, который проходил в машиностроительном институте. И я именно передаю слово басисту этой группы, великолепному музыканту и моему другу Олегу Мазуру. Не, я хотел бы сказать по этому поводу. По поводу сольных проектов или там отдельных побочных каких-то проявлений. Декаданс был, есть и будет. Поэтому сейчас мы пока э, молчим. Но дело в том, что э, в связи с отсутствием нашего флетиста э, перекладываем все наши партии э, на скрипку. И в ближайшем будущем надеемся все-таки сделать свой сольный альбом. Э -э, скрипка ⁇ это мое хобби, моя специальность. Вот, когда я ее беру, я забываю про все на свете, даже про себя. Вот. Когда я себя вспоминаю, обычно это происходит совсем в другом месте. В каком? часто под деревьями, особенно пыхта и елка. Вот. Просыпаюсь я в грязи, грязный. Вот. Ну, не об этом речь, да. Собрались мы вообще-то по другому поводу. Семь лет исполняется ветераном запорожской рок-сцены рупи Декаданс. Восторженные крики толпы подхватываю я. Ура! Да. А хочу сказать, обращаясь, пользуясь случаем, хочу передать при... нет, не то. Хочу сказать следующее. За семь лет прошло много событий, много воды утекло. Хорошее за семь лет, конечно, хорошее событие за семь лет. Я встретил вот этих людей очаровательных парней голубоглазых, широкоплечих, с большими животиками. Вот, э, с большими ушами, которые много слышат, много э, поют, много говорят. Вот, э, кто-то ушел из группы, кто-то пришел, кто-то вернулся. Главное, я остался. Вот. Ну, было много и пакостного, конечно. Делали тоже ребята и хорошие, и пакостные. Вот, много вредили. Вообще они такие сволочи. Обратите внимание. А с репетиционной базы нас просто-напросто попросили удалиться по поводу без как сказать по поводу бесконечного ее затянувшегося долгостроящегося ремонта. А также, ну я не знаю, мы все надеемся, конечно, вернуться на, туда обратно, на свою базу, но это. Дело будущего, мне кажется. Кстати, обратите внимание у сидящих сбоку людей, у них у обоих по обручальному кольцу на пальце. Я, кстати, в, буд в ближайшем будущем ну, устраню знаешь, недос... <с> <Да. с> недостающую эту деталь, тоже думаю себе повесить именно на руку. Да не <с> я б, хотел бы еще пару слов сказать о базе. Пока у нас сейчас у нас база отдыха. Отдыхаем по-своему, как так, учкуемся. Но тем не менее, надежды, надежда, как всегда, есть. По-любому что-то что как-то случится. Когда? В ближайшем будущем, я думаю, где-то через месяц мы уже сможем найти помещение и готовиться к сольным концептам. Кстати, пользуясь случаем, опять-таки, хочу передать привет всем тем, кто может помочь нам с помещением найти. Будем очень рады, ждем ваших предложений. Можно прислать в программу «Телекурьер», можно в «Анки-Джем», вот. можно в частном порядке вот, после 12 ночи. Адрес я сообщу, дополнительно адрес, да. Вот, пожалуйста, мы всем рады, всем ответим. Вот, э, пьяниц, наркоманов и людей из зоны принудительного заключения просим не писать. Что можно пожелать зрителям Хэви Джема, даже не знаю. Ну, да, на. Хэви Джема лучше пить. А снимает? Да, нас снимает. Нас уже снимает? Ну что, прежде всего я хотел бы передать всем поклонникам передачи «Фанки Джем», как говорится, быть открытым для музыки всех стилей, всех направлений. Товарищи, не стесняйтесь заглядывать в телевизор. Кроме своего отражения, там иногда можно увидеть и другие лица, например, мою. Мания величия, это, это не совсем так. Я бы даже сказал, мания преследования. Куда я не погляжу, везде я. Но не в этом дело, не в этом дело. Товарищи, смотрите, тяжелое предложение программы Funky Jam. Это называется Heavy Jam. Это самое мощное и самое тяжелое из приложений. А, а в целом, любви, счастья, здоровья в уходящем году. В ушедшем. значительно помахивая гвоздик ножки сучат, да, ножки, сучат. Да, ножки сучат волосенки те ребят